Нахожусь на осмотре, и был ролик обрамления, как мы делали. И вот смотрите, чужая работа, как делаются сварные швы, обрамления у других. Уже принятая работа. Ну это просто, это что? Это разве сварка? Самоучка так варит. И посмотрите, пожалуйста, наши. Вроде бы шовчик, да? Не так важен, но он очень важен. Красота какая. Варим они. Любой шов покажу.